опаньки Это он на полном? Я... Я... А на ним тоже нормально ходит. Показать? Я... А ты его разверни сначала, а потом давай на заднем. <сослужит> <сослужит> Ух ты! Я хера тебе почти как крылатый. На подводных крыльях. А, почти. Так, налево. Но не на подводных. Сделайте усовершенствование, поставьте ему. А ему не положено. Нет, он по проекту да, не положено. Хорошо, да. да. Так будет новый проект. Нельзя. У по чертежам. Это напротив против правил. Но это не для соревнования, а так для себя. Он даже для тебя. Вот тут иди, иди так вдоль стороны, как вот тебя Вот. Стоп, машина. Стоп, задний ход делай. Так. На... Вперед налево. Налево, рус. Куда, куда, Саш? Налево давай. Заходи в эти а ворота, Бор. О да, Суриков летел. Вот дает. Жичок улетел. Ворота улетают. <и> скорость, скорость, скорость. А, Не ну, подходите близко к берегу, доходите там где-нибудь. Все равно намотайте, все равно начистку нога отчистка. Зачем я заходи, заходи, да? Ну, ты иди, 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 иди. Ты иди, иди. Ты иди, иди. На, себя, на себя, видимо. Э -э -э. Да ничего нету, Саня, что ты дергаешься-то? Я что-то смотрю за тобой. Иди, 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 иди. А куда по границе? Я там тебя там постукиваю. <свист> Валя! <свист> за счет чего они так далеко вот, за счет чего? Насчет радиоприемника. Радио, а, ради... радиоприемник на равнодействие. <плес> Радный радиоприемник на радиодействие, Когда... ради... Правда, на ради... ради... радиодействие действует. А там и прошел, прошел, там эта от... хорошая аппаратура берет до трех километров. А что за радиоприемник? Он вот вот. ради... где Вот а вот этого... покупаем вот эти, допустим, там хватает он на метр это совсем другая аппаратура. Дальше, дальше, идти, дальше. Направо, дальше, налево, дальше. Потом... О, как красиво это идет, а? Вот теперь давай на себя. первый ворот. Люба, дорого смотреть на таких волнах. И на себя, ворота, будут тебя. Эх, гана не погрузилась. Это американская подводная лодка. Правда, слово у нее нехорошая. Правда, название этого подводной лодки не очень хорошо звучит. Нет, пендос. Американка подводная лодка. Пендос у 90 тем называется. А если перевести, то получается как бы пендос это байкер обоносение, блин. Вот байкеры взяли свое название после Второй мировой войны с этих подводных лодок. Ну и чего? Увидим мы старт подводки или нет? О, пошла лодочка. Сейчас погружение пойдет, эти удастся. А, он не поставил рули на погружение. Он решил ее так прогнать. А о, -о, -о, Видите? Под водой. Погружение. Не, нет, она пока она так и была. не, так не бывает. Не, ну просто это Рули. Не на, погружение. Он ее проверить решил. Хм. Блин, я вообще в восторге от твоего Покоряет тоже, впечатляет. Похоже, у тебя батарея уже стоял -то. это бы его то на 20 минут тебе хватило их.

Я на глубоком увлечении, наверное, вверх. Они тренируются.